Чому ви і що воно вам нагадує? Я вам скажу, что из всех свят для меня вот это самый главный Мы Ми так долго шли к этому святку. Всю Украину окупировали. Мы прошли туда, и немецкие назад он туда еще победитель, назад убегал. потому что победитель его. Вот и Ценеграда уже начал. Я на Курской дуге воевал в пехоте. Санкт-то поимел Максим. Знаете, Там я ранее. А после того, как я вышел из госпиталя, уже я был в артиллерии разведчиком. Потому что я в Омске. Главное, что я хочу вам сказать, что какое было тяжелое время, но нас, молодых детей, не оставили. Я в станции Шевченко, там учился в ПЗУ, в Побережском заводской. И когда война, мы до Черкас спеши прошли, через Днепр прошли, там мост был в Черкасах, его, не на Полтавскую область прошли по Полтаве. И у нас, да, на окопы нас повезли. И вот там, где сейчас Славянский, вы знаете, что сейчас делать. А нас там бомбил самолетом наше село, молодых ребят, которые ехали на ОКО. Куда мы ехали на Украину, мы не знали, куда мы едем. После этого нас высадили в на училище и повезли аж в Омск. Там я работал и учился, я работал на военном заводе. А вы мы только строительный завод, который сейчас запорожен, а не запорожен, туда были Потом добровольно пошли в армию, в военкомат. А сколько вам лет было, когда вы пошли на войну? Ну, 40... 19. А какой это был рик? 40 який? Это что? Який 43 43 году. Прошли в Белоруссию, освобождали Литву, Восточную Курсе. И с Восточным Курсе послали молодых ребят, так как я, училище. санкт Он не Львовская, а горшка. Я закончил танцую училище. Пять год жил в Германии. Прошел я на Украине, в вот, там я служил да, в вот. до майора, да. Закончил детскохозяйственную академию, иду в армию, в армию куда был, среднее образование, и, и, и. там все, все делали для того, чтобы и, по кверчаринам, вы ничуть тут. Вы сами из Витка, Вы а, в Кунопель а, приехали после войны, или после каких Три года, как я сюда приехал. Угу. Вот угу. на у... и парень из... вот сюда. с вот, Да. И Я а, это надела, я не знаю, погиб. Она сказала, они поехали учиться, а мы из маленькой вот, нельзя, просто забыл, у нас воспитывали детей. А самі ви сюди жили? До, три роки тому переїхали, а звідки ви переїхали? Де ви жили? Вот я из здесь здесь Светловодска, вот это в Светловодске, я когда угостил запас, вот, а там у нас был солдат из Светловодска, красивый город, я туда приехал, через три года мне, квартиру, положенную, дали квартиру, я там работал, до вот, ДОСАГ работал, и, а потом и жил, и Ну а сьогодні, сьогодні ви прийшли сюди до пагорба Слави. Для чого? Щоб вшанувати загиблих у війні, щоб покласти квіти, наскільки я розумію. так? Щоб ми вспомнили, хто освободив нас. Скажіть, будь ласка, от зараз Росія хоче розв'язати війну проти України. Ви з росіянами воювали одну сторону барикад, плечок. Як -пліч. ви зараз оцінюєте?